расцветал, в нем едва теплилась жизнь. Он чувствовал, что не пройдет и часа, как от него останется горка пепла и ничего больше. Маленькая горка пепла среди огромного дремучего леса. Костер слабо потрескивал, взывая о помощи. Красный язычок лихорадочно облизывал почерневшие угли. И ручей, пробегавший мимо, счел нужным осведомиться: «Вам воды?» Костер зашипел от бессильной злости. Ему не хватало только воды в его положении. Очевидно, поняв неуместность своего вопроса, ручей прожурчал какие-то извинения и заспешил прочь. И тогда над угасающим костром склонились кусты. Не говоря ни слова, они протянули ему свои ветки. Костер жадно ухватился за ветки, и произошло чудо. Огонь, который, казалось, совсем в нем угас, вспыхнул с новой силой. Вот что значит для костра протянутая вовремя ветка помощи. Костер поднялся, опершись на кусты, встал во весь рост, и оказалось, что он совсем не такой уж маленький. Кусты затрещали под ним и потонули в пламени. Их некому было спасать. А костер уже рвался вверх. Он стал таким высоким и ярким, что даже деревья потянулись к нему. Одни, восхищенные его красотой, другие просто, чтобы погреть руки. Дальние деревья завидовали тем, которые оказались возле костра, и сами мечтали, как бы к нему приблизиться. Костер, костер, наш костер! Шумели дальние деревья. Он согревает нас, он озаряет нашу жизнь. А ближние деревья трещали еще громче, но не от восхищения, а от того, что костер пожирал их своим пламенем, подминал под себя, чтобы подняться еще выше. Кто из них мог противиться дикой мощи гигантского костра в лесу? Но нашлась все-таки сила, которая погасила костер. Ударила гроза. И деревья роняли тяжелые слезы. Слезы по костру, к которому привыкли и который угас, не успев их поглотить. И только позже, гораздо позже, когда высохли слезы, деревья разглядели огромное черное пепелище на том месте, где бушевал костер.